враження после в Шахтар? Ну, как бы самые положительные впечатления, так как э, считаю, что Шахтер это сейчас один из ну, это ведущий клуб нашей страны. Взяли они чемпионство, играют в Лиге чемпионов. То есть, как бы, для меня это большой шанс и закрепиться, и показать себя, как бы, и играть за такую хорошую команду. Шахтар это набагато больше высокий уровень, ниже уровень металлурга. Как сам оцениваешь свою готовность до всего нового выклика? Ну, как бы, как я оцениваю, я считаю, что мне нужно много работать для того, чтобы играть в таком клубе, как «Шахтер». Нужно доказывать, показывать, то есть расти. Как бы, понятно, что на данный момент я не говорю, что я игрок основного состава или что. Но я думаю, что я спрогрессирую и буду играть в «Шахтере». То есть я иду туда не то, чтобы только деньги зарабатывать, а я все-таки хочу играть в Лиге чемпионов и завоевывать трофей. Можно сказать, что этот переход – это действительно Ши Или «Шахтар» – это не межа? Ну, как бы, я бы так сказал, что «Шахтер» – это одна из, один из пунктов назначения к моей мечте. То есть, как бы, это большой шаг для меня, большой шаг вперед. И, как бы, я считаю, что для меня это только принесет положительные эмоции и положительный рост для меня и для моей карьеры. А какие остальные пункты твои мечты? Ну, я, как бы, я, я просто хотел бы играть в Европе, в, там, хотя бы… Ну, мне очень нравится английский чемпионат. Я бы хотел в английском чемпионате, как бы. Даст Бог, получится. Ну, как бы, я думаю, что «Шахтер» поможет мне не в этом, попасть дальше. Когда ты узнал про интерес «Шахтера» до своей персоне? Ну, интерес шах, «Шахтера» я знал, что давно «Шахтер» проявляет интерес. То, как бы, два года назад они начали интересоваться, но тогда... Получилось так, что президент, владелец клуба сказал, что мне еще рано, и нужно еще как бы обкататься, поиграть на этом уровне, чтобы я постоянно играл, была игровая практика. И сказал, что вот раз подожди, не спеши, все, все будет как бы. Ну и вот как бы недавно мне позвонил тоже президент и сказал, что есть предложение от донецкого шахтера как ты на это смотришь ну и, конечно я я сказал положительный ответ отдал свой и, и поехал на медосмотр как бы вчера был на медосмотре прошел медосмотр и уже заключил контракт дурач у тебя на початку сезона была ваша травма как прошел медосмотр э, я не скажу что без проблем то есть доктора я сказал сразу что у меня была травма такая серьезная они посмотрели все возможные снимки узи э, был пако то есть иностранный доктор, испанец, э, они сказали, что травма серьезная и что э, возможен даже рецидив, как бы. но если работать, то есть нужно закачивать приводящую мышцу, нужно постоянно над ней работать, тогда будет все нормально. То есть как бы нужно работать, вот что они сказали. Твоя игра на прикинце чемпионата против Шахтаря, какое мало значение в этом переходе? Что все было и без нее? Я, если честно, этого не знаю. Как бы, ну, ну, я вам скажу так, что когда команда за тобой следит, если они проявляют тебе интерес, они не смотрят только одну игру. То есть ты одну игру отыграл хорошо, и тебя сразу забрали. То есть как бы, я думаю, что эта игра тоже была каким-то определенным толчком. Ну и как бы думаю, что они следили еще раньше за моими играми. Були варіанти переходу в інші команди? Були варіанти, чуть раніше, ні, чуть раніше були варіанти, там до травми мои були варіанти. Ну я не хочу об этом говорить, так как я вже футболист донецького шахтера і об этом нет смысла говорить. Я, блага, я благодарю Бога за то, що мені повернувся такой случай и я попав в таку команду, донецкий шахтер. А у тебе є агент, який займається твоїм працевлаштуванням? Є у мене агент, это футболіст футболист металурга, металурга Сергій Ключик. как бы я поддерживаю с ним хорошие отношения не только как агент с футболистом, а как товарищи мы с ним. То есть как бы он помог мне как бы в, именно в плане того, что заключение контракта, переговоры. То есть как бы очень тяжело, когда футболист думает о футболе, ему начинают приходить другие мысли там звонят туда, контракты, все. То есть футболист не должен, должен об этом думать. Есть люди, которые профессионально этим занимаются, они получают за это деньги. И поэтому как бы, у меня есть человек, который этим занимается. Я считаю, что у футболиста как бы, должен быть агент, но тут же тоже нужно понимать, что Агент нужен тогда, когда футболистом интересуется. То есть, если футболист не проявляет себя и говорит, тут вот у меня агент, ничего не делает, как бы это. Не... Если тобой интересуется, у тебя всегда будут агенты. Всегда кто-то хочет прийти, помочь. И, Ну, вот так. И шахтары, и металлурги не называют самому трансферу, але ты знаешь ты, какая она я. Я не чтобы тебя называть, я можно. Я, я, если честно, сам не знаю. То есть это решалось не на моем уровне. Мне позвонили, президент позвонил, сказал. Есть предложение от Шахтера? Хочешь? Хочу. Сколько? Что? Я не знаю. Как бы это уже не мое дело. Мое дело играть в футбол. А сколько, кому и как это уже разбираться как бы владельцам клуба. Стык поговорить с главным тренером Шахтера Мирчеллческо. Нет, не успел, так как он сейчас находится не в Украине. Но получается, команда Шахтер по предварительным данным собирается 10-го. Мирчеллческо прилетает в Донецк 9 -го. то есть мы должны с ним встретиться как бы 9 июня и переговорить, обсудить, что как. А ты не знаешь, что ты сподобался самому Луческу, или, можно его селекционера? Как сказал нам, мы разговаривали после того, как подписали контракт с Ренатом Леонидовичем, он сказал, что он разговаривал с Луческо, Луческо следил за нами, и он считает, что мы можем помочь Шахтеру составить конкуренцию иностранцам, тем более сейчас будет лимит для легионеров. То есть мы можем помочь команде, и он в нас верит. С новыми партнерами також познайомитися не встиг? Я дело в том, что Шахтера очень много знаю футболистов, играл с ними в сборных. То есть, как бы, многих знаю, с многими поддерживаю отношения. То есть, как бы, особо, чтобы тяжело мне было в, в, плане того, что в лицах коллектив, я думаю, этого не будет. Украинские футболисты часто после перехода до Динамо или до Шахтаря не витримують испыту грошима, славою. Ты готовы до этому? Я готов к этому, как бы, вы же понимаете, что я не там футболист, который нигде никогда не играл и никогда не получал деньги там определенные. И вот ему дали там 5 копеек, и он бросится на них, что это последний в жизни. Нет, я уже 17 лет играю в футбол, то есть я металлург это середняк украинского футбола с хорошим финансированием с хорошим условием то есть как бы на то чтобы я кидался на деньги это точно не будет как бы у меня есть уже определенный опыт и как бы я иду играть в футбол я хочу играть в футбол хорошо и я хочу хорошо зарабатывать то есть такая моя позиция даже это в Донецке? Донецкий клуб предоставляет квартиру, то есть ну, можешь любую квартиру снять в аренду, которая тебе понравится. Я этим еще вопросом не занимался, только потому как э, только подписал контракт. И думаю, что на данный момент нет смысла, так как сборы впереди, особо времени посмотреть квартиру не будет. Но я думаю, это не проблема сейчас арендовать, взять в аренду квартира, это не проблема. Кого с собой забираешь в Донецка? Э, я, если честно, мне задают часто этот вопрос. У меня есть мама в Запорожье, у меня есть два брата в Запорожье, у меня есть девушка в Запорожье. То есть э, братья учатся в школе и занимаются в футбольном клубе «Металург». Э, мама работает, как бы и девушка учится в институте. Я раздумал над этим вопросом, но тоже не могу ответить однозначно. Как бы учатся в школе, я не думаю, что мама бросит их и поедет ко мне. Э, девушка учит в институте на стационаре. Я это будет неправильно, если она бросит и пойдет заочно учиться, потому как заочно это не то, что стационар, и ты нормально не выучишься. И я этого ну, категорически против этого. То есть я считаю, что если они в любой момент могут приехать, в любой сколько им надо, могут жить со мной, ну это мои, это мои самые близкие люди. То есть они что хотят, то могут делать. Но решение будет за ними, и поэтому я еще сам не знаю, как оно будет.